Друзья, приветствую вас! Меня зовут Артик, и я рассказываю о том, как быстро, легко и правильно ремонтировать автомобиль. Сегодня в работе Mercedes-Benz C-класс, кузов W204, 2009 год выпуска. Сегодня на данном автомобиле будем искать причину раздражающего, постоянного мелкого стука в передней подвеске. Стук очень хорошо прослушивается при проезде каких-то небольших ямок, искусственных неровностей, при движении по брусчатке. Постоянный стук, мелкий, в районе передней подвески по правой стороне. Очень похоже на разбитую стойку стабилизатора или втулку стабилизатора, но сразу хочу сказать, что дело 100% не в этом, потому что уже диагностировали, ко мне приехал этот автомобиль, по-моему, третья станция, здесь будем, которая искать и пробовать устранить данную неисправность. В общем, уже некоторые виды работ были произведены. Как всегда, попробую детально, подробно и пошагово показать, в чем же проблема, как ее найти и, конечно же, что необходимо заменить, чтобы устранить, избавиться от этого противного раздражающего звука. От вас жду поддержки, как всегда, в виде лайков, комментариев и, конечно же, призываю всех, кто еще не подписался на мой канал, обязательно сделайте это. И не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить следующий видос, который, возможно, будет именно о вашем автомобиле. Сейчас переходим к дефектовке. Попробую показать все на видео, рассказать, может быть, даже получится прослушать данный стук, данный звук. И, в принципе, дальше будем двигаться постепенно, пошагово, как всегда, подробно. Переходим к дефектовке и ремонту. Диагностику подвески я произвел, посмотрел, все в подвеске идеально, никаких люфтов, стуков в шаровых соединениях, по соединениям в сейнблоках, все идеально. Но присутствует стук, причем проехал на автомобиле, стук явно ощущается в правой стороне, в момент переката, когда заезжаем на какую-то неровность, такой удар, как будто очень сильно разбита втулка стабилизатора, похоже. Но, опять же повторюсь, даже трещин нету. На втулочках нет трещин и каких-то заметных повреждений. На пыльниках всех шаровых соединений, то есть шаровых опор, допустим, рулевого наконечника, все отлично. Один момент. Если машину раскачивать и брать заглушку, положить палец на резьбовую часть штока, то есть то, что у нас сверху видно, вот сюда, сверху, на гайку центральную, то явно присутствует какой-то стук. Особенно если нажимать и тянуть машину вверх, вот в момент подъема автомобиля, если резко еще помогать. То есть можно раскачать за крышу, еще рукой здесь помогать за подкрыльник, за крыло вверх поднимать. То очень-очень хорошо прощупывается стук, иногда он даже становится явно слышен. Чувствуется люфт сверху. Было предположение, что разбита опорная подушка, то есть от наименьшего идем, а не амортизатор. После того, как это предположение озвучил клиенту, клиент уже сказал, что где-то полгода назад поменял подушку опорную с двух сторон, оказывается. И стук как был, так и остался. То есть мы уже третья станция, на которую он приезжает с поиском неисправности. Всегда советую все равно производить все работы на одной станции как-то, чтобы, грубо говоря, как лечащий врач знал все диагнозы предыдущие у человека, так и механик, который производит ремонт, если он не дурак, конечно, будет знать и анализировать, что откуда идет. Потому что, я однозначно советовал бы для начала разбирать стойку амортизатора, смотреть на состояние опорной подушки. Если она целая, Плюс еще, почему я говорю, что с опорной подушки начинаем. Потому что сам амортизатор сухой. Визуально состояние амортизатора отличное. Не могу я снизу подлезть к штоку, засунуть руку, потому что очень маленькое расстояние между витками пружины. И даже не могу засунуть пальцы, потому что в момент раскачки палец просто переломает. Или очень сильно придавит. Поэтому будем снимать сейчас амортизационную стойку, то есть амортизатор в сборе, и, скорее всего, заменим амортизаторы, раз тут все сверху хорошо. Или есть такой вариант, что еще была некачественно произведена замена
опорных подушек, что-то не собрали, что-то не докрутили, но в любом случае нам амортизатор необходимо будет демонтировать. Так что переходим к разборке. Для начала открутим верхний палец стойки стабилизатора от амортизатора. Тут очень удобно и просто все откручивать. Изнутри можно придерживать сам пальчик ключом рожковым 18 миллиметров. Вот снизу здесь хорошо сейчас видно, сверху такая же система. Видите, изнутри у нас на пальце такая шестигранник в виде гайки. Сама гайка снаружи, под головку 19 миллиметров, здесь под головку 18 миллиметров. Ну, еще добавок здесь внутри шестигранник, отверстие под шестигранник 5 миллиметров. Ну, конечно, удобнее удерживать изнутри. Откручиваем верхний палец стойки стабилизатора, и стоечку стабилизатора, конечно же, из отверстия достаем и уводим в сторону. Далее у нас, видите, на амортизаторе есть такой пластиковый кронштейн. Он крепится при помощи хомута стяжки обычного. И на этом пластиковом кронштейне у нас закреплен с правой стороны. Именно на автомобиле по правой стороне, я имею в виду. Закреплен провод, который идет на датчик износа колодок. Его надо достать из посадочных. Если у меня сейчас получится это сделать одной рукой, не очень получается. Провод, который идет на датчик АБС. Это вот получилось. Здесь он, видите, такой заведен за такую скобу. О, и это уже получилось также. Достал провод, который на датчик износа колодок, на датчик АБС из всех креплений. И вот этот, получается, пластиковый кронштейнчик. Через него у нас еще идет тормозной шланг. Но шланг мы не достанем. Кронштейн этот останется у нас висеть на шланге. Сейчас разрежем хомут-стяжку. Убираем кронштейн. Необходимо будет, смотрите, вот здесь еще у нас такие усики. Надавливаем на эти усики. И кронштейн достаем. Получается отсюда. И выведем его в сторону просто на тормозном шланге. Здесь повыше подвесим. Кронштейн, видите, увел вверх. Здесь за подкрыльничек зацепил его, чтобы он не падал. Провода у нас теперь не мешают, шланг тоже. Осталось открутить сквозной болт здесь. Он сам болт под головку Е18. Гайка под головку или ключ 21 мм. Сквозной болтик. И два болта. Вот здесь снизу. Вот я уже головку одел на один из болтов, чтобы было понятно, где он. Раз. Под головку Е14. И с противоположной стороны. Вот он. Также болт под головку Е14. Потом надо будет надавить на амортизатор, чуть его отвести от кулака, кулак нагнуть. Но очень внимательно, аккуратно здесь работаем, чтобы не сломать датчик, не перебить провод на датчик АБС самим амортизатором. Все, в принципе, все объяснил, показал. Сейчас откручиваем и пробуем амортизатор отодвинуть от кулака. Снизу все получилось, все замечательно. Не забываем в момент установки ставить амортизатор так, чтобы у нас провода были между амортизатором и поворотным кулаком, не снаружи. А то мало ли один провод вот такой где-нибудь будет болтаться, и получится, что два провода будет здесь, потом один снаружи, потом это все разбирать, заново заводить. Поэтому запомните, что у нас все идет, грубо говоря, одним жгутом совместным. И все идет между амортизатором и поворотным кулаком. Отодвинул все, как видите, без проблем. Сейчас опускаем автомобиль, откручиваем амортизационную стойку сверху от кузова. Здесь сверху откручиваем 3 болта под головку Е12. Снимаем стойку амортизатора и переходим к тискам. Будем ее разбирать, смотреть состояние.
Амортизатор я установил в стяжке. Сейчас сжимаем пружину, откручиваем центральную гайку крепления штока. Она у нас под головку 21. Здесь внутри штока есть у нас отверстие под торкс 150. Удерживаем торксом от проворачивания вал. Головкой откручиваем саму гаечку. Надеюсь, этих стяжек мне хватит, чтобы стянуть пружину, чтобы шток полностью не ушел. Если понадобится, надо будет, конечно, дополнительно еще ставить. Бывает и такое. Для откручивания штока у меня вот такой наборчик. Я то с таким номерочком недавно приобрели, хороший, реально очень удобный в плане работы. Здесь все торксы, которые проходят внутрь головок. То есть можно установить торкс, они не перегибаются, то есть головка выходит еще и как направляющая. То есть мы так удерживаем, что торкс никуда не уходит. Короче, раньше таким не пользовался, вот недавно, говорю, приобрели. На самом деле очень удобно. Если в плане ремонта кому-то нужно, то аналоги, думаю, есть. Не обязательно по этой фирме хватает. В общем, такая история. Зачем я складываю? Т-50, головка 22, да? Я 21 сказал. 21, по идее, должна быть. Да, 21. Головка удерживается ключом. Торкс удерживаем при помощи. Здесь головки на 10, вороточка. И откручиваем. Предварительно, конечно, сейчас стянем пружинку. Опорная подушечка сняли. Состояние идеальное, она у нас целая, без надрывов, без трещин, без повреждений. Упала уплотнительная резиночка снизу, которая становится на пружинку. Пыльники, отбойники видны целые. Опорный подшипник также без проблем. По амортизатору не видно никаких ни подтеков, ни люфтов. Ничего особо, так сказать, не могу прощупать, прочувствовать рукой, есть ли какие-то здесь неисправности именно в плане стука внутри. Так, если просто обратить внимание, немножко у нас тут присутствует подпотевание. Пока однозначно диагноз поставить нельзя, вот именно в таком случае. Но так как подушка новая, и так как 100% стук у нас идет из амортизатора, мы производим замену амортизатора. То есть, как я уже говорил, можно было предположить, что у нас разбита опорная подушка, вырван центр, и идет стук люфт. Но здесь этого нет. Подушечка у нас опорная новая. Однозначно будем устанавливать новый амортизатор и смотреть, как уже автомобиль будет себя вести. К сожалению, вот только так приходится производить диагностику, потому что на стенде, даже на стенде, мы максимум, что можем увидеть, разбит амортизатор или нет, как отрабатывает. Стук, откуда идет на стенде, услышать невозможно. Диагностику подвески, все, что сделали, все, что могли найти, нашли, определили, что стук идет у нас из стойки амортизатора, так как все элементы, в данном случае опорная подушка,
Здесь все у нас замечательно, пружина целая. Остается только амортизатор, только, грубо говоря, методом исключения. Смотрим, что у нас по амортизаторам в качестве замены. И приступаем к сборке. В качестве замены у нас идут амортизаторы фирмы Монро. Вот номерочек. Справа, слева. Амортизаторы у нас одинаковые. Первым делом, конечно, сравниваем визуально. Визуально отличий нет. Снимаем ограничитель и обязательно перед установкой новых амортизаторов прокачиваем их. То есть несколько раз, 5, 7, 10, обычно 5 раз достаточно. Полностью шток опускаем и максимум, что возможно, достаем. И после этого устанавливаем все на место, собираем в обратной последовательности амортизатор. Ну, знаете, вот если сравнивать, допустим, старый и новый амортизатор, то новый при попытке раскачать вверх-вниз абсолютно не чувствуется свободным ходом. То есть свободный ход отсутствует. Сразу нажимаем, сразу чувствуется упор. Здесь на старом амортизаторе этот свободный ход присутствует. И плюс, если сейчас будет слышно на видео, такой маленький-маленький стучок прослушивается. Вот он очень-очень легко. Вот здесь вот буквально 2-3 миллиметра подпружинено, конечно, но 2-3 миллиметра вот этот свободный ход есть, а потом начинается сопротивление уже именно по амортизатору. Здесь на новом амортизаторе такого нет. То есть, скорее всего, диагноз установлен правильно. Я на это очень надеюсь, потому что других вариантов просто нет. Амортизатор прокачан. Устанавливаем его внутри пружины, наживляем гаечку, поджимаем. Возможно, придется еще подстянуть пружинку, потому что, конечно, когда я разбирал, хоть у меня уже стяжки максимум, но чувствовалось еще натяжение. Пружинка давила на амортизатор. Видите, у нас есть такие амортизаторы, что шток полностью не выходит. Но посмотрим, придется, значит, установим еще одни стяжки. Сверху где-то подожмем один из витков пружин. Снизу амортизатор пружины устанавливается только в одном положении. Здесь у нас есть ограничитель. Нижний край пружины упирается в ограничитель. Не забываем уплотнитель положить, конечно. Он одевается вот как раз отверстие в нем есть. Устанавливается на ограничитель. Отбойничек на место. Ну и приступаем к сборочке. Да, еще очень-очень много не хватает. Сейчас будем думать. Не хватает, в смысле, до резьбы. Буквально, наверное, сантиметр, чтобы наживиться. Сейчас буду думать, как это все дело поджать. Может, сниму стоечку, амортизатор установлю вертикально, надавлю своим весом. Возможно, этого хватит, чтобы чуть-чуть нижний виток ушел. Если нет, ну, надо будет думать, как-то подтянуть стяжечкой. Ну вот только так, используя комплект
нижних тяжек плюс комплект верхних удалось наживить центральную гайку крепления штока амортизатора. Нормально тут помучился. Зажимаем полностью гайку. И снимаем стяжки. Поправим пыльничек обязательно, чтобы у нас он аккуратненько был по всем сгибам своим. Так. И после установки надо будет его по максимуму вниз опустить, здесь закрепить на бортике. Устанавливаем амортизатор, собираем все, как всегда, в обратной последовательности. Ну и после этого уже проедем, посмотрим, правильно ли мы сделали диагноз, остался стук или нет. Ну, я практически уверен, практически 100%, что диагноз поставили правильно, потому что больше стучать нет. Только два варианта. Или опорная подушка, или амортизатор. Сейчас будет сборка, как всегда, в ускоренном варианте. Если данное видео вам понравилось, особенно если оно было чем-то полезным для вас, ставьте лайк, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, кто еще не подписан. С вами был Артик, как всегда, до встречи. Пока. По кусочкам забираем за собой осколки жизни. Почему-то кто-то плачет, кто-то веселится. Мысли перепутаны и для чувств нет уже и места. Так и нечестно. Все галактики несчастья разбросала по вселенной. И за днем меняется, а верить в чудеса не вредно. Только где-то в глубине души нашей крики, отражение блики. Завтра утром мир проснется от любви. Чувства упадут на землю, обнажив мир.